Мгм. Да, привет, друзья. Ой, с вами Эко-доктор из воюющего Харькова. Ну, пока более-менее за окном тихо, выскочил на работу немножко поработать. И хочу с вами поговорить сегодня вот о чем. Периодически холодает, возвращаются холода, возвращаются даже морозы. Вот. И все больше обращений по поводу простуды, по поводу кашля, причем от, ну, в том числе от жителей вот метрополитена, которые в метро, жители метрополитена, да, дожились. В общем, от людей, которые живут в метро и как бы даже вызывая врачей, даже получая какие-то обычные назначения, они не получают облегчения в связи со своим кашлем. Вот. И люди спрашивают, ну, как бы, что же можно сделать, чтобы как-то этот кашель немножечко хотя бы облегчился. И вот как раз сегодня смотрел такую женщину, пациентку, хочу на ее примере вам рассказать, то есть что происходит. Очень многие действительно еще постковидные, да, перенесли ковид, но очень многие переносят как бы вроде вирусную инфекцию, но кашель остается. И вот здесь вот возникает несколько вариантов. Первый вариант это то, что возбудителем вашей вирусной инфекции, вашей респираторной инфекции был не вирус гриппа, а был какой-то другой вирус, там цитомиал вирус, Эпштейн-Бар, иногда и коронавирус. Вот. И эти вирусы, они обладают как бы таким свойством длительно поддерживать воспаление в организме. Как отличить, стоит ли пить антибиотики, потому что, наверное, это уже воспаление легких, да, или нет. Ну, в первую очередь, обычно, если это не прям сразу после коронавируса, то воспаление легких чаще всего протекает таки с высокой температурой, ознобом, сильным ухудшением самочувствия. Вот. Если этого нет, ну, как бы один пунктик минус, да, в сторону пневмонии. Плюс это обычно возникают сильные хрипы, особенно когда человек лежит там на спине. Нет, в любой ситуации возникают хрипы, их можно услышать стетоскопом, можно услышать даже ухом, приложив ухо к грудной клетке человека, только не в области сердца. А бывает, ну, тогда, если высокая температура, озноб и такой хрипящий кашель, тогда, скорее всего, назначат антибиотики, вы их будете принимать. Но все больше людей обращаются, которым уже пропили антибиотики, а кашель все равно остался. И часто этот кашель очень имеет такую особенность, он усиливается во время горизонтального положения. То есть пока, говорит, хожу, вроде ничего, как только лег или там начинаю лежа переворачиваться, начинает усиливаться кашель. О чем это говорит? Это говорит о том, что раздражение бронхов, кашель, да, и рефлекторную реакцию кашель вызывает не бронхит, не пневмония, а слизь, которая затекает из воспаленной носоглотки. И когда мы ходим в вертикальном положении, эта слизь чаще все-таки может, ну, как-то проглатываться. Когда мы ложимся, она затекает, там, так анатомия устроена, что она затекает прямо в бронхи, в трахею. И таким образом раздражает эту трахею, возникает рефлекторная реакция в виде кашля. Конечно, у людей классическая просьба в этот момент называется «дайте что-нибудь от кашля». Вот обычные аптечные средства не помогают от кашля, дайте что-то от кашля. Ну, под обычными чаще всего имеют в виду отхаркивающие препараты, которые должны облегчать выведение мокроты. Но опять же таки, на примере сегодняшней бабушки, которая пьет жидкость в объеме там 2 чашек чая в день, а мокрота содержит жидкость. То есть, если в крови нету достаточного количества жидкости, мокрота не может нормально очищаться из бронхов, и будет сухой кашель при любом бронхите, хоть засыпьтесь вы таблетками отхаркивающими. Больше того, особенно у пожилых людей, если при нехватке жидкости активно лечиться отхаркивающими препаратами, и часть жидкости еще уйдет в мокроту, кровь вообще сгущается, и начинаются проблемы с чем? С кровообращением жизненно важных органов, сердца, мозга, почек, что чревато нарушением их функций, вплоть до инфаркта, инсультов там, и прочих неприятностей. Поэтому в первую очередь проследить водный режим, потому что в большинстве западных стран, в большинстве случаев простуды отхаркивающие не даются. То считается, что обычное обильное питье обладает такой же эффективностью. Конечно, бывает ситуация, когда сухой где-то дискашель, особенно
при коронавирусных было таких кашлях. Вот. Для этого есть препараты, да, но они на самом деле нужны намного реже, чем нам кажется. Если есть препараты еще, которые просто подавляют кашель, вот, выключают кашлевой центр, человек просто не кашляет. При этом слизь бронхи стекает, застаивается, инфекция размножается, ну и возникает тогда, да, уже вторичный бронхит, пневмония и много неприятностей. Поэтому к кашлю относитесь внимательно. Если человек не допивает жидкости, добавить жидкости. Сегодняшний случай показал, начал мерять сатурацию, сатурация 80, 80, 85. Говорю, а ну подышите глубже. Человек говорит, что это такое? Это не дыхание. То есть это говорит о том, что человек вот это в лежачем таком или сидячем положении уже зажались все дыхательные мышцы, все межреберные, реберно-грудино-реберно-позвоночные суставы. И такому человеку в первую очередь нужно то, о чем мы с вами говорили во время ковида, да, дренажное дыхание. То есть 5 медленных глубоких вдохов каждым отделом дыхания. То есть 5 отделов, 5 вдохов на грудине. 5 секунд вдох и медленно 5 секунд выдох, опускается грудина. 5 вдохов на ребрах. Локти раздвигаются, да, ребра раздвигаются. Медленно, 5 секунд туда-сюда. И 5 секунд на животе. То есть это все стоит, только увеличивается. Сейчас покажу. Вот. Вдох. Выдох, вдох, выдох. То есть вот так это происходит. Да? Только каждый вдох-выдох занимает 5 секунд, медленный. Чтобы все дыхательные... Почему медленно? Потому что лимфа движется медленно. Если мы быстрыми движениями, мы ее не можем простимулировать. А вот такие медленные, как насос движения, они позволяют хорошо продренировать хорошо лимфу всей бронхолегочной системы. И это очень важно. Если проблема в носоглотке, да, надо лечить местно антисептиками, надо промывать нос, но надо понять, что происходит. Или это вирусная инфекция. В данном случае у нас сегодня была грибковая инфекция. И, в принципе, мне и без диагностики это было понятно. Ну, такое было предположение. Почему? Потому что человек начал пить антибиотики, через 2 дня получил сильную диарею. То есть грибковая инфекция как бы вот стоит на подходе, прям как только кто-то поможет ей. Только антибиотики дали, тут же диарея. Убрали там, как-то скомпенсировали, вроде диарея ушла. Ну вот назначили противогрибковые препараты, дренажные препараты на лимфу, на бронхолегочную систему, фитопрепараты. И заставил делать дыхательную гимнастику, выходить из метро на улицу хотя бы 2-3 раза в день, хотя бы когда нормализуется сатурация. Там еще есть проблема с пульсом, но мы сейчас ее медикаментозно решим, учащенный пульс. Вот. Как только ситуация стабилизируется, обязательно хоть понемножку расходиться, раздышаться. Потому что сейчас такое время, когда вот эти взрывы, бомбежки, страшные новости. Проще всего упасть вот это в депрессию, в упадок, в такую в апатию и ждать, что какое-то лекарство, когда прилетит волшебник на голубом вертолете, да, и какое-то лекарство вас из этой ситуации вытащит. Не вытащит. Лекарства создают условия для более благоприятного восстановления организма. Вот. Но восстановление это в ваших руках. Поэтому водный режим, двигательный режим, внутренний настрой, да, эмоциональный. Это питание хоть какое-то более-менее регулярное. Следите за собой. То есть там чистка зубов. То есть какие-то вещи делайте для себя, которые помогают вам держаться в этом мире в каком-то более-менее адекватном состоянии. Потому что на самом деле это очень непростая задача. Я, правда, не очень понимаю, я сейчас включил эфир в таком раскладе, я прямо или боком меня транслирует Инстаграм. Ну, в другие места, куда буду заливать, поверну это видео, чтобы было ровно. Вот. Вот такая вот история, вот такие вот дела. Поэтому с кашлем 2 варианта. Если кашель на фоне небольшой температурки, скорее всего какой-то вирус. Там мегаловирус, Эпштейн-Бар, ну тогда как бы у нас это хорошо устраняется электромагнитной терапией. Ну, можно пробовать какие-то другие вещи. Анализов нет, лабораторий нет, приходится выруливать. Если вы уже недавно пили антибиотики, особенно во время этой простуды, и после этого как бы кашель не проходит, скорее всего грибковая, и пропить какой-то короткий курс противогрибковых препаратов, ну или зайти к нам на противогрибковую терапию электромагнитную. Мы выдаем как бы на дом эти аппараты как бы людям, чтобы они могли дома лечиться.
Вот. Так можно это вырулить. Поищите в ваших регионах, кто может вам помочь в этой ситуации. Пообщайтесь с семейными врачами, не затягивайте вот это самолечение, не надо каждый раз отправлять людей в аптеку с просьбой принести еще что-нибудь от кашля. Сейчас семейные врачи доступны, рентген, вот даже у нас в Харькове, даже вот на районе у нас, 2 раза в неделю частная клиника открывается, рентген, УЗИ, томограф. Все государственные больницы работают. Можно в любую подъехать, сделать рентген, получить назначение. Ну, как бы не самые дорогие там, противогрибковые препараты, которые более-менее могут справляться с этой ситуацией. Но, тем не менее, позволят скомпенсировать организм и как-то выскочить. Потому что еще впереди неделя достаточно холодная. Вот, поэтому держитесь, следите за своим организмом и не злоупотребляйте вот этими разными там, отхаркивающими и противокашлевыми препаратами. Они не восстанавливают здоровье, они не устраняют причину кашля. Единственная их задача, 2 задачи. Первая, при очень-очень сухом кашле немножко увлажнить, и то увлажнить можно даже водным паром обычным, там, из любого парогенератора. Вот. И эффект будет примерно такой же. Либо, когда уже есть специальные вирусные инфекции, там, как клюш, но сейчас очень редко встречается. Вот при ковиде было иногда, когда кашель постоянный целый день, что уже голова болит и живот болит, и хочется хоть чуть-чуть поспать, тогда могут приниматься именно противокашлевые препараты. Во всех остальных случаях надо найти причину, почему раздражаются бронхи, или это носоглотка, я уже объяснил, как различить, да, вот. И устранить ее, и тогда ваш кашель пройдет. И чем быстрее вы этим займетесь, тем меньше будете тратить времени на перемену одного отхаркивающего на другой лекарства от кашля. Да? Вот. Тем быстрее восстановитесь, тем больше сил у вас останется для дальнейшего выживания в этих непростых условиях. По счастливой традиции, во все мои эфиры небо вокруг нас молчит, земля молчит, взрывов нет. Поэтому все выглядит так, как будто я вообще не в Харькове, как будто нет войны. Да? Ну, кто видел мои трансляции раньше, знает, что это мой кабинет в Харьковском. Харьковский улицу показывать не могу, потому что у нас не рекомендуют это, чтобы не сглазить, пока райончик целый, слава тебе, Господи. Вот. Поэтому держимся. Я думаю, что те, кто уже в военных регионах находится, воюющих, уже более-менее поняли, ну, как бы садаптировались к этой войне, как бы это как бы цинично и жестко не звучало. И поэтому пришло время как бы заняться выживанием, помощью близким. В первую очередь себя взяли в руки, потом ближайшее окружение, потом думаем, что сделать тем, кто не смог, не справился с этой, ну, с этой угрозой, с этой агрессией, с этой ситуацией. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава! ВСУ тримайтеся! Ну, а ми тут вже якось теж протримаємось.